Ребят, всем привет, с LS1. При переключении задвижки начинает скрипеть. Откручиваем раз, откручиваем два, откручиваем 3, 4, 5. И вот здесь вот забыл уточнить 6. Потом просто дергаем клипсы и все, оно выходит. Вот оно. Затем откручиваем здесь 2. Убираем ее сюда. Нам открывается доступ, чтобы легко было добраться до него. И вот. Сейчас. Вот. Тишина. Все это уже смазал литолом. Обычным литоличом. И мазал конкретно вот там. Она уходит вниз и начинает скрипеть. Вот литол. И зубная щетка.